Ветер перемен. Сказка-притча. В далекой прекрасной вселенной был обычай. Каждый в свое время выбирал себе путеводителя, мудрого человека, который помогал найти новые смыслы в жизни, открыть новые горизонты. К замку такого чудесного человека, а точнее чудесной женщины, ведь это была мудрая, очень красивая, улыбающаяся женщина, подошли однажды две путницы. Одна была весела, шла легкой поступью, уголки губ подрагивали, готовясь улыбнуться. Вторая была уставшей, шла тяжело, и одежда была ее потрепана. Хотя обе они были сильные и молодые, а в глазах светился ум. «Что привело вас ко мне?» — спросила мудрая. «Ветер перемен», — ответила первая. «А тебя?» «Меня тоже», — ответила вторая. Помощница мудрой спросила: «Как же так? Одна из вас полна сил и свежа, как утренняя роса, а вторая измучена и потрепана, будто путь ее пролегал через все пустыни и скалы мира. Неужели вас привел один и тот же проводник?» «Да». «Ветер перемен привел вас сюда?» «Да, так и есть», — сказала мудро. «У них был один проводник, но разные пути и разное отношение к переменам». «Как ты встретила ветер перемен?» — спросила мудро у Талы, улыбчивой и свежей. «Я встретила его, как лед встречает солнце. Я стала меняться, при этом оставаясь собой. Ветер перемен вел меня через города и пустыни, через моря и горы. Иногда я хотела остановиться. Я встречала людей и чувствовала, что нам есть что сказать друг другу. Мы держались друг за друга, и ветер перемен отступал. А потом, когда все важные слова были сказаны, и каждому приходила пора отправляться своей дорогой, ветер возвращался. Я была рада ветру перемен. Я знала, что путь будет долгим, и знала, куда хочу прийти. Я сладко спала и готовила прочную обувь. Я оставляла все лишнее и брала с собой только самое важное. Сумка на моем плече была легка, а одежда такой воздушной, что ветер поднимал меня, как пушинку, и нес вперед, в будущее, к мудрости, к счастью. «Каким же был твой путь?» — спросила мудро у второй путницы. Я хотела взять с собой все свое прошлое, все свои сокровища, все свои думы, но ветер перемен не хотел помогать мне, и весь этот груз я несла сама. Я не обрадовалась переменам. Я очень хотела, чтобы всегда все было одинаково. Ведь вдруг будет хуже, чем раньше. Жаль, что твой путь был таким непростым, но наверняка он научил тебя чему-то. О да, теперь я знаю, что мир всегда меняется. Меняться и идти дальше — это не значит оставить что-то важное. Это значит приобрести новое, сохранив самое важное, и еще больше стать собой.